Самая масштабная медитация за всю историю нашей страны прошла на высокогорном катке Мидео. Почти 5000 казахстанцев и гостей из ближнего зарубежья приняли участие в алматинском фестивале йоги. Именитые мастера поделились своими знаниями и провели тематические мастер-классы. Мы преследовали очень много целей, одна из которых это популяризация правильного восприятия йоги и э, вот, вот этих всех практик восточных. Да? Э, мы привезли исключительно профессионалов. Чей стаж практики то есть, составляет более 20 лет, да, и как бы люди охотно как бы, спрашивают, интересуются, отвечают на свои вопросы. И ну, несмотря на жару, на палящее солнце, все довольны, очень интересно все. Особое внимание участников фестиваля вызвала йога в Гамаках. Трудно было остаться равнодушным к такой возможности, протестировать свою гибкость и координацию. Чуть позанимавшись, я понял, что есть чему стремиться. Развивать свой организм и очищаться как морально, так и духовно. Йога помогает вам заглянуть вовнутрь себя и разобраться проблемами. Почему именно проблемы происходят именно с вами. Я чувствую себя э, так, словно я... Заново родилась, только что родилась, обрела какую-то новую сущность. Целый день на высокогорном катке звучала медитативная музыка, и в этой атмосфере релаксации и мира совершенно незнакомые друг другу люди общались, словно старые друзья. Последние два года я сам занимаюсь йогой и понимаю, насколько это важно заниматься спортом, обращать внимание на свое здоровье, на свое, свои внутренние состояния, и хотелось поделиться как-то этим всем с людьми. Организаторы фестиваля не предполагали, что событие вызовет такой резонанс и были приятно удивлены количеством участников. В дальнейших планах алматинских приверженцев йоги сделать праздник ежегодным и привлечь к обучению горожан техники медитации зарубежных мастеров и инструкторов йоги.